Так, это у нас Транспан склад УСП. Заменили на воротах 3 нижние панели. Заменили 2 троса. Заменили КС полностью. Отбалансировали полотно. Перенастроили полностью автоматику, концевики перенастроили. Запустили ворота, вот. Все работает. Теперь ворота опускаются вниз при нажатии. Один раз и все, они поехали. Дергать не надо ничего. Новый КС, новый тросик.